Так, вот сейчас будем стуки слушать перед дилером Mazda. Ну так, вышел я из автосалона Mazda. Оказывается, сегодня гарантийного менеджера нету, чтобы мог посмотреть, гарантийное это или не гарантийное. Другие мастера, видите ли, не могут это посмотреть. Им нужно, чтобы именно он был. А почему у меня вчерашний менеджер, этот сервис менеджер записал на сегодня, непонятно. Сегодня другой говорит, что нужен именно гарантийный менеджер. Ладно, сейчас едем снова от Мазды. Слушаем, есть ли у нас стуки. Еще раз. Стуки есть. Там, где нас тут лучше будет слышно. Сказали приехать в будний день. Когда я приеду в будний день, если я в будний день с утра до вечера работаю? Мое предположение, что это стучит защита картера. Стучит именно в минусовую температуру, причем не просто в минусовую, а до этого должна быть именно какая-то влажность должна быть, или должен заехать в сугроб, потому что такое ощущение, что там где-то на каких-то зазорах налипает то ли снег, то ли лед, и в мороз это все застывает и вот так вот звучит мелодично. Ладно, будем пробовать другой раз приехать к нам в автосалон. На ходу она не гремит, то есть именно на скорости. Любые ямки не гремит. Амортизатор отыгрывает нормально, стуков нет. Если притормозить немножко, то появится. И еще немножко видео. Здесь у нас в дворе дорога похуже.
От размера кочки, в принципе, не зависит вообще. Сейчас, может, тут на ходу, без кочки. Сейчас стою, тормоз отпускаю, стук, газ нажимаю, стук, газ, газ, газ. Вот, в общем, это ускорение и торможение тоже.